Друзья, всем привет! И сегодня расскажу, как быстро вылечить кашель, бронхит, как острый, так и хронический, как быстро восстановиться после пневмонии, ну и, конечно же, как быстро поднять иммунитет. Для этого нам понадобится иммунобокс, бальзам корень от компании Siberian Wellness и бег или быстрая ходьба. Начну с такого нашего замечательного продукта иммунобокса. Этот продукт доказал и доказывает свою эффективность уже несколько лет. Причем доказал свою эффективность в пандемию. Это не просто продукт, а это целая программа и целая система, так как в одном пакетике находятся 3 капсулы. И, конечно же, здесь отличный состав, и каждый компонент усиливает друг друга. Смотрите, в состав входит 5 экстрактов лечебных трав. Это женьшень, подорожник, чабрец, шалфей и ромашка. Чем же эффективны эти экстракты трав? Конечно же, это заболевания горла, это заболевания бронхолегочной системы. Эти травки обладают противовоспалительными, антибактериальными свойствами, хорошее отхаркивающее действие. Также эти травки снимают спазмы в бронхах, помогают очищаться легким, и поэтому они очень эффективны непосредственно при различных заболеваниях бронхолегочной системы. В составе у нас есть женьшень, и это очень важно, так как он повышает у нас энергию. А когда мы с вами болеем, такой у нас упадок сил, естественно, и женьшень быстро повышает работоспособность и как раз вот нам улучшает общее наше самочувствие. В составе также есть органический цинк, который очень хорошо работает на все звенья иммунитета. И именно органическим цинком мы всегда советуем обязательно его принимать, да, у кого слабый иммунитет и непосредственно в сезон простуд, эпидемий. Причем в составе цинк в хорошей дозировке, здесь 200% от суточной дозировки, что гарантированно есть гарантия, да, что мы получим с вами результат. Но это еще не все. В составе есть такой компонент, который называется арабиногалактан. Он взят из сибирской лиственницы. Эффективен он для иммунитета в 2 раза, но лучше он работает, чем даже эхиноцея. Он поднимает иммунитет, арабиногалактан, и немаловажно, он улучшает микрофлору кишечника. Это важно, когда особенно вы принимаете антибиотики. При приеме антибиотиков у нас ухудшается микрофлора кишечника и, соответственно, ухудшается иммунитет. Как принимаем иммунобокс? При сильном кашле, при бронхите 2 пакетика в день до улучшения состояния. Если у вас острый бронхит, пневмония, то 3 пакетика в день до улучшения состояния и потом по 1 пакетику до полного выздоровления. Если у вас есть хронический кашель и хронический бронхит вне обострения, то мы берем иммунобокс и по 1 пакетику принимаем примерно 3-4 месяца, смотрим по своему состоянию. Длительно принимать можно, это безопасно и очень эффективно, так как в составе у нас растительные компоненты. Дальше у нас бальзам корень, у него огромный спектр действий, но как его принимать при кашле, при бронхите? Мы делаем компрессы, разводим наш бальзам корень 1 к 1 с водичкой, наносим на тканевую салфеточку, также наносим в область груди, и сверху можно целлофановый мешочек сделать. Сделаем вот таким образом мы компресс. Примерно 30 минут 2-3 раза в день. Обязательно полоскаем горлышко. Как мы будем разводить? На полстакана 1 чайная ложка бальзама, полоскаем также 2-3 раза в день. Если нет температуры, начинаем бегать. Это очень важно.
бегать или быстрая ходьба. Смотрите, при беге идет дренаж бронхов, идет очищение бронхолегочной системы. Смотрите, конечно же, не нужно бегать на морозе. Если есть возможность, ну, в домашних условиях можно побегать на месте. Очень хорошо в этом случае подойдет лестница в подъезде, да, несколько раз быстрым шагом подняться на 5-й, на 9-й этаж. В зимнее время, конечно же, это у нас спортзал, беговая дорожка. Не нужно стремиться на Олимпиаду, да, нам не нужны никакие достижения. Буквально пробежались 200-300 метров и перешли на быстрый шаг. Еще немножечко пробежались. Если вы после бега или быстрой ходьбы начнете сильно кашлять, это очень хорошо, потому что будет отхождение мокроты, да, бронхолегочная система будет очищаться. Вот такие вот простые действия, и вы избавитесь от проблемы, которая вас мучила несколько лет.